Всем привет! Меня зовут Павел Скуратов, и вы на канале, где мы находим, расшифровываем и устраняем коды ошибок ОБД, а заодно разбираемся с самыми частыми поломками автомобилей. Я покажу, как понять, что на самом деле происходит с вашей машиной, и что с этим делать без лишней теории и сложных слов. Если вам полезен такой формат, поддержите видео лайком, подпишитесь на канал и обязательно досмотрите до конца, чтобы не упустить важные детали. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Большой Поршень», там намного больше полезной и интересной информации для вас. Стук двигателя — это ненормальный шум, исходящий от вашего автомобиля, который может быть признаком внутренних проблем, в частности с двигателем. По этому поводу можно говорить о многом, так что вы правильно сделали, что спросили, что именно стучит в двигателе. Если вы посмотрите, что такое стук двигателя, то сможете найти и другие термины, например, тиканье двигателя или стук двигателя. Вам будет легче понять, что пытается сказать вам автомобиль своим звуком, когда вы определите основные характеристики двигателя. Прежде всего, вы должны думать о двигателе как о сердце вашего автомобиля. Без него вы никуда не поедете. Двигатель живет за счет топлива, поскольку преобразует его из тепла в силу, которая вращает колеса. Поэтому низкий уровень топлива напрямую влияет на работу двигателя вашего автомобиля и в конечном итоге приводит к появлению звуков. Вы услышите щелчки в двигателе, а раз так, то не стоит их игнорировать. Кроме того, есть и другие детали общего механизма вашего автомобиля, которые вносят свой вклад в работу двигателя. За этими деталями тоже нужно следить. Читайте дальше, чтобы узнать ответ на вопрос, какой двигатель лучше всего щелкает, и выяснить, что вы можете с этим сделать. Что вызывает стук в двигателе? Существуют различные причины, по которым двигатель может щелкать. Самое распространенное — уровень топлива в автомобиле. Когда в автомобиле заканчивается топливо, чтобы справиться с преобразованием тепла, двигатель будет продолжать стучать до тех пор, пока не будет добавлено топлива. Однако бывают случаи, когда двигатель стучит даже после замены масла. В этом случае проблема заключается не в уровне топлива, а в других элементах системы двигателя. Обязательно проверьте другие сегменты двигателя, чтобы выяснить причину стука. Из того, что вы, возможно, уже знаете о стуке двигателя, следует, что он может быть вызван целым рядом проблем с различными частями автомобиля. В этом и заключается сложность стука двигателя. Вот список вероятных причин, которые поможет вам разобраться, что вызывает стук в двигателе вашего автомобиля. Низкий уровень топлива, об этом уже несколько раз говорилось, но это нельзя не подчеркнуть. Низкий уровень топлива влияет на подвижность автомобиля. Вы почувствуете, что едете с большим весом, если давление в топливном баке слишком низкое. Будьте внимательны к тому, о чем предупреждает вас приборная панель. Двигатель не только будет щелкать и издавать звуки, но и заглохнет, если вы продолжите движение при низком уровне топлива. Ослабленный или изношенный приводной ремень соединяет двигатель с другими очень важными деталями, такими как генератор, компрессор и другие аксессуары автомобиля. Не сразу понимаешь, что он играет важную роль в обеспечении бесперебойной работы двигателя. Когда он ослабевает, скрипы и щелчки неизбежны. Хуже того, при повреждении этого узла ваш автомобиль может остановиться. Чтобы поддерживать двигатель автомобиля в идеальном состоянии, необходимо отрегулировать или заменить приводной ремень. Шумные топливные форсунки, также известные как форсунки, обеспечивают давление для повышения уровня топлива. Это необходимо для улучшения топливных характеристик, которые также влияют на общую функциональность двигателя. Вы можете узнать больше о стуке в двигателе, посмотрев на топливные форсунки. Если эта деталь автомобиля загрязнена, она будет вибрировать и издавать скрежещущие звуки, которые можно диагностировать как осечки двигателя. Утечка из системы охлаждения-перегрев характерен для всех автомобилей и в основном вызван утечками в системе охлаждения. Как только уровень охлаждающей жидкости опускается ниже рекомендуемого, автомобиль непременно перегревается, что приводит к повреждению двигателя. Разумеется, автомобиль предупредит вас об этом.
Если вы все еще задаетесь вопросом о стуке двигателя, то можно с уверенностью сказать, что стук двигателя — это результат утечки в системе охлаждения вашего автомобиля. Еще один звук, который можно ожидать, и если у вашего автомобиля проблемы с системой охлаждения, это продолжительный свист. Утечки в уплотнениях и прокладках, другие сегменты, связанные с двигателем, такие как прокладки и уплотнения, представляют особый интерес. Когда нужно узнать, что именно стучит в двигателе? Основное назначение уплотнений и прокладок — предотвращать утечки масла и смешивание охлаждающей жидкости с топливом. Уплотнения и прокладки должны быть в идеальном состоянии, в противном случае двигатель непременно забьется и будет поврежден. Никогда не ездите с поврежденными уплотнениями или прокладками. Вреден ли заторможенный двигатель? Вообще говоря, текающие звуки из двигателя — это довольно частое явление. Как уже говорилось, шумы вашего автомобиля могут означать многое, и бывают случаи, когда шум, который он издает, является нормальным. Если вы хотите понять, что такое стук или тиканье двигателя, вы узнаете, что чаще всего они предупреждают о проблемах с двигателем. В конце концов, это первая реакция вашего автомобиля на проблемы, требующие вашего внимания. Однако текающие звуки не всегда означают, что ваш двигатель неисправен. Поэтому обязательно посмотрите, серьезная ли эта проблема или нет. В любом случае, текающие звуки или любые другие шумы, исходящие от двигателя, не должны оставаться без внимания. Это ключевой момент в поддержании автомобиля в идеальном состоянии. Почему мой двигатель стучит после замены масла? Замена масла должна устранить любой стук или тиканье в двигателе. Однако стук в двигателе возможен даже после замены или добавления масла в автомобиль. Поскольку вы поняли, в чем причина стука в двигателе, вы можете отметить, что замена масла — это лишь временное решение проблемы. Оно не затрагивает реальную проблему двигателя, которая требует большего, чем просто добавление масла или повышение уровня топлива. Такой сценарий может подсказать вам, что реальная проблема заключается не в замене масла, а в утечке в топливном баке. Утечки, безусловно, досаждают автомобилям. Но утечка масла — это не только неудобство, но и вред и опасность для вашего автомобиля. Такое событие представляет угрозу для вас, особенно когда вы находитесь за рулем. Как вы, возможно, знаете из вашего запроса о стуке в двигателе, тиканье или дребезжание являются признаком и той проблемы. Поэтому следует как можно скорее устранить их и даже не думать о том, чтобы ездить с негерметичным двигателем. Герметик для двигателя может стать быстрым решением, если повреждения в контейнере не слишком серьезные. Однако если вы обнаружили, что утечка слишком велика, не рискуйте и посетите ближайший автосервис, чтобы отремонтировать или заменить двигатель. Безопасно ли ездить на автомобиле со стучащими звуками? Конечно, теперь вы знаете больше о стуке в двигателе, поэтому вам также следует знать, что езда с шумом может быть плохой идеей. Не стоит выезжать на дорогу, если ваш автомобиль находится в таком состоянии. Стучащие звуки являются индикаторами потенциально серьезных проблем с двигателем, и их нельзя игнорировать. Опасно садиться за руль, если автомобиль стучит, так как это может быть связано с утечкой масла в двигателе. В этом случае велика вероятность перегрева и повреждения автомобиля. Если автомобиль перегреется, это не принесет пользы ни вам, ни вашему автомобилю. Более того, если продолжать игнорировать дребезжащий звук, исходящий от автомобиля, могут произойти несчастные случаи. Лучше всего применить то, что вы знаете о стуке в двигателе. Поскольку вы уже знаете о нем больше из этого руководства, решить проблему будет гораздо проще. Не выходите из дома, если вы уже знаете, что это опасно. Проблему может устранить профессиональный механик, а если вы уверены в себе, то можете попробовать устранить утечку самостоятельно. Если вы выберете вариант «сделай сам», убедитесь, что у вас есть полное руководство, чтобы вы могли правильно и эффективно устранить утечку в двигателе. Как долго прослужит двигатель с запаздыванием? Как правило, заглохший двигатель служит около 100 миль или 160 километров. Это может показаться, что вашему автомобилю предстоит пройти долгий путь,
прежде чем он полностью остановится из-за неисправного двигателя. Однако не стоит ждать, пока ваш автомобиль достигнет своего предела, прежде чем его чинить. Зная характер стука в двигателе, вы сможете найти способ его предотвратить или остановить. Вы сможете продлить срок службы своего двигателя и автомобиля, если решите проблему сразу же или как только стук начнется. Еще одна причина, по которой двигатель издает стуки — неправильное вращение толкотелеи. Плохое вращение толкотелеи вызвано постоянным низким давлением топлива. Если вы слышите щелкающие звуки во время работы автомобиля, попробуйте долить топливо в бак или заменить масло. Как вы уже, возможно, знаете о стуке в двигателе, это не решит все проблемы с толкателем, но может на некоторое время прекратить стук. Поэтому напоминаем, что в поездках следует брать с собой запас топлива на случай непредвиденных обстоятельств. Как диагностируется шум в двигателе? Помимо вопроса о стуке в двигателе, вам будет полезно узнать о том, как диагностируется шум в двигателе. Ваш автомобиль может издавать различные шумы, и каждый из них имеет свое значение. Было бы разумно подумать о том, что ваш автомобиль пытается сообщить вам с помощью таких сигналов, как звук деталей двигателя. Этот список поможет вам узнать не только о том, что такое стук в двигателе, но и о том, в чем проблема и как можно вернуть его в идеальное состояние после того, как вы поймете разницу между звуками вашего автомобиля. Стук при каждом ускорении автомобиля возможно. Вы все еще задаетесь вопросом, что такое стук двигателя. Стук, издаваемый вашим автомобилем, может быть как повторяющимся, так и постоянным. Такой звук может быть вызван плохим поршневым кольцом или нарушением работы толкотелеи. Для улучшения компрессии можно смазать поршневые кольца. Постоянный приглушенный или полый звук, этот звук указывает на низкий уровень топлива. Возможно, вам необходимо долить топливо в бак. Постоянные приглушенные звуки могут быть диагностированы как стук поршня. Знание того, что такое стук в двигателе, может помочь вам в ремонте поршневой. Возможно, в этом случае вам потребуется ремонт двигателя. Сильный стук может возникать при тяжелом рулевом управлении. Это вызвано ослаблением подшипников. Чтобы решить эту проблему, внимательно осмотрите двигатель вашего автомобиля. Замена подшипников — отличная идея для решения этой проблемы. Дребезжат ли генераторы переменного тока? Короткий ответ — да. Генераторы могут стучать из-за проблем или износа подшипников генератора. Если вам ясен ответ на вопрос, что такое стук в двигателе, то вы наверняка понимаете, что он связан с генератором. Источником стука может быть именно генератор, а не сам двигатель, поэтому тщательное изучение вопроса о том, что такое стук двигателя, может оказаться полезным после устранения неисправности. В целом, звуки двигателя связаны с внутренним устройством автомобиля. Ознакомление с деталями двигателя и звуками, указывающими на проблемы, с которыми они сталкиваются, может дать вам больше шансов решить проблему как можно быстрее. В этом руководстве вы найдете самую важную информацию о стуке двигателя, и если вы примените ее к своему автомобилю, то наверняка сможете справиться с проблемой. В заключение, стук в двигателе — это серьезный сигнал, который не стоит игнорировать. Он может указывать на различные проблемы, от недостатка масла до более серьезных механических повреждений. Регулярное обслуживание и внимательное отношение к звукам вашего автомобиля помогут предотвратить дорогостоящий ремонт. Если вы заметили стук, не откладывайте визит к специалисту. Заботьтесь о своем автомобиле, и он прослужит вам долго.